ребята, с вами Мистер Стив. Будем снимать видео про Майнкрафт, снова выживание, да. Вопрос у вас возник, может. Почему долго не выходила? На самом деле, у меня подлагнуло, дела такие. Случайно провисал я высокой. Это случайно было. Да еще и актерство думал, как бы. Вот, ребят, а мы начинаем. Ах, ну как хорошо уже дышать на свежем воздухе, нежели здесь быть. Стойте, командир, знаете где? Старый житель, вот. Нет, мудрый, его же так уже зовут. Ну да, он в каком-то этом домике. В этом? Да, конечно. Ладно. Минутка. Ну пошли. Я с тобой не пойду. Ну ладно. Дрыж. Вот он. Ой, ты что меня бьешь? Ну я там дела такие. Хочу с тобой поразговаривать насчет темы такой. Портал как активировать? Я знаю, как надо. У нас же одни нету. Да, нету. Вот. Дела такие. Я обнаружил пиратов, когда был на острове. Они проплывали мимо. Понятно. Ну и что? У них должно быть огниво. Понятно. Ты прости за то, что я тебя ударил. Ладно. Что с островом? Никаких изменений. Так. Блин. Ну красиво здесь. Едем. Так. Надо избавиться от этой воды, но как? Стойте, я забыл. Стойте! Я забыл. Я забыл. У меня же пусто в рюкзаке. Ненавижу. Когда у меня пусто. Смертельный номер. И. Вот. Ой. Да я всегда такой. Ну что я за... ну ладно. Снова спускаться. Ну наконец-то я спустился. Сейчас мы возьмем все прибамбасы. Так, броню. Надеюсь, они будут мирными. Надо аккуратненько сложить. Аккуратненько взять щит, лук, стрелы. Кирку. Меч. Вот он. Мой старый любимый меч. Ну пошли. Как же я ненавижу подниматься наверх. Ну, все. Пошли. Наконец-то я поднялся. Ну и пошли. Надоело идти уже. Осталось поплыть. Ну долго. Наконец-то я доплыл. Странно, он же сказал никаких изменений. А почему здесь и стрелка? Ну походу это указывает, походу, когда я иду. Ну я же часто заблуждаюсь.
А что здесь такого? Какие пираты вообще? Надеюсь, что это? Это корабль. Это корабль. Реально. Так. Что-то интересненько. Надо подплыть. Только тихо. Интересно. Может быть, проломаем? Так тихо, чтобы это не было видно. Ах, ну блин. Ай, упал. Ай, ладно, буду с воды ломать. Мне нечего делать, кроме этого. Ах, зря я топор не взял. То он у меня бы был сейчас. Я бы уже все разломал. Что? Ах, оказалось, что я не ту сторону прорыл. Ну, ну ладно. Оп, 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 там меня могут заметить. Здесь. Плывай. Так, ломаем дальше. Так. Опа. Эй, ты что здесь делаешь? Я ничего. К капитану быстро. Ладно. Кто это еще такой? А, так это... Он к нам в корабль пробрался. Зачем? А что такое? Просто это неправильно, мы пираты. Что? Вы пираты? Да ну. Не, мудрый житель не врал. Что, ты его знаешь? Да, я его знаю в нашей деревне. Это же мой брат. Да ну. Понятно. А мне сказали то, что у вас есть огниво. Нет, мы его не отдадим. А ну-ка быстро давайте. Ладно, ладно. Ох, вот она. Так. Все, идите. А я у вас немного посижу. Ах, да, все настоящее. Ах, ну да, настоящее. Надо уплывать, что ли? И делать портал в адский мир. Ну да, точно. Тысяча лет пока пройдет, пока я доплыву. Ах, ну наконец-то я вижу свой дом. Ах. Брат этот оказался. Что-то я не понял ничего. Надо мудрому жителю рассказать. Ах, смертельный номер. Мудрый житель, мудрый. Эй, ты чё, куда смотришь? Эй, вот, мудрый житель, я нашел. А, это не он. Эй, мудрый житель, стой. Я нашел этот корабль. Ну, короче, пауза. Здесь все уходят, мудрые жители. Аж разговаривать не хотят. Неприличное. А хотя, а давайте дома поразговариваем.
Мудрый. Мудрый, что? Я нашел твоего брата. Реально? А где он? Он на том корабле. Да ну, не верю своим глазам. Ну, огниво ты добыл? Да, конечно. Потом отведешь меня к нему. Хорошо. Ах, поразговаривали с ним. Ну и хватит. Пора зажигать. Блоки. Надо блоки взять. Наконец-то я дошел. Ну и пошли. Чего? Что это у нас за кости? Ладно. Ах, ну наконец. Выходим. Спустя 1000. Спустя 1000 лет. Ну чё, погнали? Я надеюсь, чтобы мы не спалились над лавой. Зря я это сделал. Фух. Везение. Так, какое? Такс. Вау, прикольная штучка. Чё это только? Непонятно. Как это называется? Вроде бы я смотрел новости, когда не было этой воды. Про такой, когда в ад спустились, но забыл. А, точно, так это же этот. Забыл снова. Так, аккуратненько. Помню, здесь по новостям было, то что вот это добывали. Нормально. Говорят, то, что вот такие звуки это нормально. Для меня это ничего и не нормально. И в этом аду все умерли, кстати, когда в него погрузились. Ад! Надоело. Так, на шахте. Аккуратно. Аккуратно. Так, сломали. Это нам надо добыть. Потом скрафтим из этого что-нибудь классное. И продадим, может. Ах, ну, там было очень мокро, а сейчас почему-то жарковато стало. Я сам не понимаю. А, ну точно, по новостям же сказали то, что там температура превышает лаву. Там температура лавы равна 5000. Огня 1000. А вот температура самого, это уже вроде бы там говорили. Самого, да, там говорили. Так, сломали.
Так. Да. Делать это непростое. Эх. Эл. Ну ладно. И столько. Ладно, я добыл. Так, это надо тут. Это мне надо. Похоже на глаза. Ну точно, по новостям говорили то, что здесь смешаны глаза с булыжником. Нет, это не то. Похоже на глаза, но только это кровь с булыжником. Кровь, вы понимаете? Реальный ад просто. Надеюсь, демон ко мне не подбежит. А я надеюсь, не умру. Говорят, что здесь долго не надо находиться. Это очень опасно. Ну и грибов добудем, что ли. Нечего же терять. Малюсенькие просто. Впервые такие вижу. Видали? Ну что ж, пошли назад. Наконец. Так, я вернулся. Все замечательно. Просто крутяк. Так, что-то у нас не то настройки. Сейчас. 10 давайте. Адский затвор делаем. Может быть, здесь может быть, вскоре не будет воды. Адский затвор здесь и считается как уничтожитель, кипятитель воды. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Помню те времена, как меня взломал. А я знаю, кто это взломал. Это, Сашин дружок. Егор зовут его, но он меня взломал с компьютера. Так. Кому жалко было, что я... Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опа. На 8 получается. Не. Медленно, главное такую сделать. Так. Так. И так. Еще 2 блока. Единственный. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. На 6, на 7 ставим. 4, 5, 6, 7. Вот, адский затвор готов.
называемый. Ах, ну наконец-то я сделал этот адский затвор для игроков. Те, которые должны пройти этот огонь. Они умрут. Ну, это лишь те, которые сделали плохо. Мне и всем жителям. Мне или всем жителям. Вот так. Бесконечный затвор ада. Я сломал зажигалку. Ну и ладно. Ну и фиг с ней. Зато будет адский затвор. И к нам хоть какой-то пират подплывет. Наконец. И будет с нами жить. Ура! Ну а последнее, что я всегда делаю под видео, это. Сами догадались, что я делаю. Сейчас. А если вы не знаете, то это под названием «Собираю урожай». Поняли? Ой. Так, ну правильно я все сажаю. Ура! О, забыл. Пускай, еще морковь. Так. А по традиции ненужное мы выкидываем. А самое главное, что мы. Ну все. Так. Вот. Ах вы, я вас убью. В адском затворе. Или демоническом затворе. Вот. Так. Картошка. Опа. Вот. Под конец видео я это сделал. Так. Всем пока, ребята. С вами был Мистер Стив. Мы сегодня хорошенько поиграли. Не забывайте подписываться, ставить лайки, нажимать на колокольчик, чтобы вы не пропускать мои новые видео. И это все не забудьте. Забыл. Подписаться надо. Точно.